называется. Медулиная рация, группа из Red Hot. Стихотворение Николая Казакова. Поэзия, любимая подруга. Поэзия, любимая подруга. Ночь, словно яма, слякоть, ветер свищет, темно, черно, ни неба, ни земли. Вот гаубица ахнула вдали, и снова тишь, и снова дождь, и тьмища. Огонь это, их было нынче 8, сочувствие мрака не ищи, они идут вдвоем, война и осень, усталость им сопутствует ночи. Как нам уютно и тепло в землянке вести за ужином солдатский разговор о том, как дали мы врагу отпор, как шли бойцы, как наступали танки, как сладок сон усталого бойца. Наверное, он так не спал с рождения. Вокруг его счастливого лица кружатся и кружатся сновидения. И пусть за слякотью идут метели вьюга, пусть предстоит еще за боем бой, я счастлив вновь, ведь ты опять со мной. Поэзия, любимая подруга. Как ласточкам приход весны, как озими живительная влага, так мне великой Родиной даны любовь и ненависть, поэзия, отвага. Всегда с тобой я, мой родной народ, любовь теперь единственная тема. И для стиха, и для большой поэмы так чувствует поэт и патриот. Рука моя не дрогнет перед боем. Пришла пора, настал великий срок. Вперед, поэзия, шагай единым строем. И нежных, и суровых строк. Поэт, учитель твой, родной народ, и вдохновение твое, его заслуга. И снова в бой уверенно идет поэзия, любимая подруга. И часть своей непобедимой силой на нас надвинулись фашистские полки, чтоб растоптать сады и цветники, что мы с такой любовью насадили. Моя поэзия тогда сказала мне: с тобою мы давно недаром дружим. Иди, поэт, встречай врага оружием. Иди, поэт, и закались в огне. Забудь о нежности, и грубым стань, и жестким. Иди с друзьями сквозь огонь и голубь.